От Эстер получает Бернард ответ. Не могу не писать, не могу не сказать. Привет. Ром со льдом не люблю, крепкий виски снимает дрожь. А любовь — это ложь, Бернард. И я — это ложь. Эстер пишет. Пруд зимой, холодный и ледяной. Твои дети не будут купаться зимой, не так ли? В Сингапуре тепло в январе, говорят. Не хочешь снова слетать туда, а потом назад? Эстер пишет. Я замерзаю и голодаю слегка. Ни дохода, ни джипа. Иди ты с колонок с утра. Падам, падам, падам. Из каждого утюга. Жизнь — тоска, и любовь — тоска. Эстер пишет. Тебе 48, а мне не скажу, пусть будет секрет. И паспорт давно уж там, где нас нет. Слова — это деньги, Бернард, ты совершенно прав. Но любовь не слова, как когда-то пела Пиаф. А пела ли? Мальчик мой, банши — это смерть, знаешь ведь? Но я больше не буду ею. Обещаю впредь не писать, не просить и не жить в твоей голове. А любить тебя буду усталой душой во сне.